арена как октагон, и там дагестанец. Какие у них шансы вообще? Я рофлю! Мы сказали, Илюха, просто качайся. Илюха заржал нереально, я помню. Все, дальше уже легко. Бойтесь магии на Марсе. Теперь другой момент, это из... Это уже третья карта. да. Ну давайте посмотрим момент, потом немножко скажем по карте. Отличный, кстати, момент получился, что здесь прочитали, что Пак будет сюда прилетать после смерти. Это было прямо отчетливо видно, что его до этого после Сосмака убили, и сейчас он тэпнулся, и мага его на Найт Вижене на подлове убил. Но, в принципе, там и Саня был готов, то есть все были... То есть мы были к этому именно готовы, не знаю, как в игре было, Ярик может просветить, но выглядело, что это просто прочитано было. Да, в целом по этой карте так вышло, что нам забанили очень много хардлайн героев, и у нас очень был маленький выбор уже. Сами же они себе взяли Акса и просто банили на всех хардлайнеров, если не ошибаюсь. И у нас уже особо выбора не было, мы взяли Найтсталкера, с которым у нас не то чтобы было дофига практики, но пару игр все-таки было, и в целом видели геймплей для этого героя, но... Ну, линию мага уничтожил, Да. вообще Нет, ноль. с НСом мы Эта игра нормально была сыграли. очень сложная, потому что после пика Виверны враги взяли Пака, сместили на Нит и поставили линию 4. Я уже на этом моменте понимал, что линия для нас в топе будет крайне тяжелая, и мы взяли Вайда, понимая уже заведомо, что линию проиграем, но это была, как бы, знаете, ставка уже на лейт, где у нас Void Invoker, там Хронокатаклизм, сами, думаю, знаете, как это все работает. И вышло так, что мы взяли 23-го Найтсталкера, они его не смогли сильно закрыть, он был тоже у нас огромный, и это давало надежду в этой игре, потому что в топе происходил вообще нереальный хаос у нас, я вообще не знал, что делать. Но мы пытались, в какой-то мере мы пытались камбэксить эту карту, и в один момент я уже даже поверил, что у нас есть шансы, но как-то, не знаю, все равно где-то мы допустили ряд ошибок из-за отсутствия в целом, как-то, не знаю, достаточного контроля, Вот, что ли. вот сейчас и будет показано одна из А, ошибок вот это да. главнейших. Мы Короче, с Аегисом я не знаю, это вообще жесть. Враг не может отсюда выйти нормально, если НС всех Да, показывает. это просто вообще жесть. Никто не может потэпаться, они не в смоке, они никак не потеряют свою позицию. Просто единым кулаком идешь за НСом, он всех показывает, и спокойно нападаешь, дерешься. Но мы под это хрона никто не успеваем, достаточно дэмэджа дать. Да, нападать по Фантом Лансеру, у которого там 1004 хп. Ну и то здесь, сейчас, возможно, не 4, но если нет Там уверенности, что ты дофигища точно у него его хп, у него убьешь. тут Тараска, по-моему, есть уже. Если забрать саппортов, то, в принципе, Пака, ну, не знаю, это все равно поторопились слишком. Конечно, с Хроном. конечно. Это опять когда спешка, я не знаю, тут просто не договорились мы. В Войсе было что-то подобное, типа, да, go, там потом НС всех показал, Илюха, я ставлю хрон на ПЛ, Саня, Катаклизм, давай. тот же Nullifier. А урона-то просто нет, ну, типа, как-то даже не подрасчитали толком. Так а никто не бил, ты не успевал. Ну, я дал тычку, Худвинг не но что, я на успевала. Виверне. Мой герой не дамажит толком. В общем, да, поспешили. Инвокер ничего не успел, кроме катаклизма. Здесь, кинуть всё кстати, равно. будет нечто подобное. Да, здесь тоже будет Да. нечто похожее. Мы ставим хрона на Фантом Лансер, но Метеор в КД но он там не был. может умереть просто. Но там еще и У метеор него в КД. 2000 хп осталось после его хрона. Не, Мы вообще, его- если... мы его бьем. А, Ну, фликер. Фликер, да, это да, просто это фликер. Войте- это брокер Войте- шмотка, я не знаю, ее надо удалить из игры. Я тоже смотрел этот момент. Он был умер, по сути, да, его НС потом зачейзил. Здесь я хорошо законтриницировал на Пака, и мы его смогли добить, но anyway. По сути, у нас, вот даже несмотря на то, как нападаем, как мы ставим хроны и прочее, видно, что у нас есть ауты, где если там чуть лучше хрона, чуть лучше позиция, там представим хрона не по этому Фантом Лансеру, а там по Аксу, Паку или Лине, там, и туда Катаклизм, ну, Мне все кажется, же по-другому даже может два сложиться. любых других героя, если на них катаклизм Конечно, уронить, конечно. и можно спокойно как-то играть. Но вот если нажать кнопки все в ПЛ, он выжил, то пиши пропало, уже что-то делать Ну действительно. здесь тоже, что, опять же, наши тщетные попытки как-то задефиться, у нас опять мега крипы, у Фантом Лансера это Брокен шмотка, вы посмотрите, что он постоянно делает, как до него вообще, И с талантом. как ему хоть что-то сделать, я не знаю. По КД допель, по КД фликер, это просто бред. Ну, Туда-сюда. шмотка вообще ненормальная, если что. Мы еще здесь, да, как-то выкарабкаемся. Вот, кстати, вот у нас вот есть на Сталкере этот, Nullifier, и там, тут момент это не показан, но было в миде нападение на Пака, где мы чуть-чуть не успели ему дать Nullifier, хотя, по сути, у нас Пак вообще тут, он играл без сейф шмоток, он от одного на Сталкера почти всегда умирал. Если мы просто чуть лучше действовали. Ну, вот просто сила Фантом Лансера в лейте, когда у нас нет подходящих героев. Он просто неуязвим. На самом деле, Войд бы мог с ним посоревноваться, если бы еще просто слотов не хватало. Да, да, тоже верно. Если когда
у Вайда появляется там Аганим, ну, в моем понимании. Там еще какие-то шмотки. Бабочка Он- Аганим, и мне это казалось, вообще вполне другое можно. дело, да. Ну, и опять же, вот фликер это имба. Так, а вот и 4-я карта. Здесь уже мы решили не то, чтобы кардинально пик изменить, но по-другому сделали подход к этому. Там мы здесь просто Марса выкатили в первой стадии. Да, мы догадались, что, блин, парни, что-то проблема с хардерами, давайте просто вспомним, как мы раньше действовали, и все. Распикали Марса, Леон Тимбера взяли. Также не допустили ошибку, что вот на мажоре, когда у нас был Марс, у нас часто были проблемы с инициацией, там нереально было сложно напасть на героя, но у нас здесь был Леон, и всегда можно было напасть до БКБ. Даже, представим, я просто прыгнул, дал хекс, и Марс уже потом прыгнул, дал копье арену, ну типа. Да. Здесь у нас хороший получился драфт наш. По заветам Ним. Методом проб и ошибок мы пришли к тому, что Марс Да. это не инициатор, он просто ненадежный стан. Тебе нужно прыгнуть, кинуть копье, это от себя откинуть, или еще куда-то, или арену поставить, кинуть. Любой сейчас успеет нажать БКБ И это- все, и как твоя да. инициация провалена. Про момент там, кстати, я даже не знаю, что сказать. Они драчка. просто смокнулись, Там просто зашли, драчка мы, была. мы не очень были готовы. А, ну здесь вот мага показывает мощь своего Да, Марса. Вот тут в Пятерых пятерых арену. просто пятерых арена. Просто, здрасте. Это арена как октагон, и там дагестанец. Какие у них шансы вообще? Чисто суплексы раскидывают. Да. Ну тут просто вот, не знаю, маг на Марсе, что сказать. Да, и целая гвардия не Бойтесь справилась, да, получается? Здесь Малинай, кстати, допускает ошибку, он как-то делает лишний разворот, и мы его просто наказываем, подлавливаем. Кажется, драка была уже проиграна, 3 героя, он развернулся кинуть копье, хотя мог уже петлять. Так, вы этого не видели? Но здесь тяжело было Да успеть. ладно. Я рофлю! Все. Да, ну в общем, просто у нас хороший драфт, хорошие герои. Мы дошли до наших шмоток, до наших таймингов, и вот у нас есть возможности проводить хорошие драки, собственно, что мы и показывали, и делали. Бойтесь маги на Марсе. Ну, здесь у нас уже огромное преимущество, мы просто такие, а что они, давайте их просто убьем. Все, Илюха просто пошел убивать. Классическое нападение со Здесь смока, я, где ты... да, мы просто нападаем, здесь я хорошо подлавливаю это инвокера до я ПКБ понимаю. и просто даю классический хекстан, и все. Просто развал идет. Ну, тут просто смока напали, убили всех, когда мы гораздо сильнее, мне кажется, уже проиграть. Да, мы тут чувствуем мощь наших героев тяжело. здесь. И у нас еще даже сыр вон есть. То есть там Рошан живой, у нас еще есть сыр сейчас. Ну, огромный лешак, огромная урса. Мы, так сказать, не засали и пошли, и драку нашли. Здесь я сразу могу сказать, парни, драфт тут полностью за нами, на моем понимании. Даже несмотря на то, что вот сейчас мы ошибемся. Я помню, кстати, а после здесь- драфта, да, мы сказали, Илюха, просто качайся. Твой герой победит всех, рано или поздно. Инвокер шотнешь, спектру, энчу, просто и Ты худенько. можешь ничего не делать, просто качайся и все. Мы тебе придумаем спейс, все сделаем как надо. Ну я такой, парни, меня тут нет. Знаешь, иногда, когда хорошая игра, хочется что-то поделать. Вроде игра хорошая, и ты думаешь, ну сейчас там подерусь с кем-то, ничего плохого не будет, а оно может вот как вылиться. Да, то есть мы тут Но и то лишний там, риск немножко принимаем. и то там уже кнопками помазали многими. Вот прямо потерянная позиция. Знаешь, момент нападения был утерян уже тогда. Да, Твой стан такое мимо и происходит. прочее, можно было развернуться. Да, я помню, что было, парни. Там монетку мы выиграли уже. И очень долго думали, какой нам пик выбрать. Или вообще сторону стоит выбрать и отдать, так сказать, судьбе злодейки решения. Типа пусть чем Empire выберут, тем мы будем играть. У нас не было какого-то четко ярко выраженного плана, но потом, по-моему, ты рассказал типа, Так и четкую было. мысль. Блин, давайте дабл-пик, возьмем просто хардера и все. И Лину. Причем я это сказал перед первой игрой то же самое, что мы берем Аксалину? Акселину, да. И мы так ни разу и не сыграли. И вот только в пятой это Да, уже да, к этому. просто в пятый уже пришло это в голову. Единственное, я помню, вот они взяли, мы взяли second pick, собственно, у них был first pick, мы сделали баны, они забанили там Аппарат. Марс аппарат, и я единственное нереально думал, блин, что если они возьмут ФП Акса? То что типа делать? Вот я вообще не знал. Лина +1, почему? Да, но как бы хардера опять же не остается, вот как мы хотели, ну, типа яркого, такой четкой идеи уже у меня как бы в голове не было. У меня была четкая идея, если они возьмут не Акса, мы просто берем Акса и играем, дальше уже разберемся. И, собственно, они берут Ходвинка, и я такой, ну все, дальше уже легко. А мага покажет класс, я это помню. То есть здесь все хорошо. Здесь нападение Саня на Саню, тоже но среагировал, всё. как-то Белка не очень четко, ну, Белка это не тот герой, который мне легко как- напасть. Она уйдет, она Мне уйдет, кажется, она да. может связать только если она кидает сразу под деревьями вторую. Если ты ставишь дерево и пытаешься На самом деле, связать. драка началась не так хорошо для нас, потому что Белка ушла, здесь еще будет это, Саню убьют, но здесь просто мага сейчас покажет. Вот он кол. Здесь и морда, и все. Ну, да у нас просто герой хороший, ну что.
Типа, даже при не самом удачном нападении, где Лина у нас как бы выведена из строя, но с другой стороны у них и Белка ничего не делает. Он сейчас инвокера прыгнет, по-моему, вслепую, по-моему, Ну, прыгнет. это мага, чем Это мага, да. Это мага, тут Он, без слов всё понятно. он таких чует. Да, тут все без слов ясно. Мы успели подойти, мы причем даже в смоке, по-моему, бежали. Мы, по-моему, это читали в какой-то мере. Здесь мы тоже их читали, я помню. Мы предугадали их смок и сами шли в ответ, как-то хотели найти позицию, но здесь не сказать, что она начинается для нас очень хорошо, но не знаю, у нас просто... Чуть сумбурно, да но... о чем говорить, у нас 27 27 тысяч перебес, конечно. Поэтому... Здесь, если они не нападут моментально на героя, не убьют, не сломают позицию, да я не знаю, что Вот, должно произойти. вот о чем и был разговор, что у них вот нету инстастана, через который ты можешь убить. Когда ты проигрываешь, дайгер-стан, все кнопки в героя нажал, убил. Вот такого нету. Надо что, на торрент подавить, cold snap, ты всегда успеваешь БКБ нажать. Чуть ли не чудо, да, какой должен Только сюда стан произойти. Худвинка, поэтому непонятно, как выигрывать, если ты уже уступаешь игру. А здесь Саня чуть-чуть не успел среагировать. Он мискликнул даже, я бы сказал. Он типа сделал туда клик, из этого пошла тычка, а у него был Юл. Да. Ну такой. Но мне кажется, его RNG чуть не хватало. Это просто игровой момент, где у нас перефарм, мы просто готовы на любую драку и все. Здесь Здесь еще больше 37 перефарм. тысяч на 37. Но опять же, если комментирую. посмотреть, мы здесь играем аккуратно, мы не пытаемся коммититься, лишние разы прыгнуть, потому что, ну, игра как бы в наших руках, и, знаете, в такой пятой карте гранд-финала не хочется лишний раз сдохнуть. Здесь мага четко сыграл, у нас стоит вард, он их просто подловил и все. Наказаны. И крит. И крит, ну да, Похоронен. там Илюха заржал нереально, я помню. Ну, Байер молодцы, что тоже. Да, Пытаются да, не сдаваться, как ни крути. Что-то брыкаются, вот это слово, кстати. Но все тщетно. Как, это уже вот, они просто Ну, это посмотреть, это как мы тогда с крипами. Вот смотри, перефарм огромный. Могли бы они играть, давать сейчас драку, если бы он был не такой большой. Мне все равно кажется, что у нас фейворит драфт и... Когда у нас появляется БКБ, и все. Мне Да, кажется, что вот они не могут... мы ну, всегда прыгаем и убиваем героя. Они не могут ничем ответить. То есть Им там это нету очень сложно сейва, за сделать. кол акции и за морту БКБ мы же точно убьем кор ихнего. Так Вот. и есть. Поэтому мне кажется, тут даже в равной игре, если бы Натворсом было, все равно у нас есть опция напасть убить, у них ее нету, как мне кажется. Здесь еще больше перевес. Ну, это уже последняя драка. Да, это последняя драка, я тоже помню. Ну, мы опять же играем аккуратно, выдержанно, не спешим. Там Мира их подцепил, я даю просто стан на спектру, а там еще оказалось, что там и кулка, мага такой, ну погнали, что. Ну и все, здесь уже конечное. Они без вайбеков, ну и здесь все. Игра наша. Эмоции были невероятно приятные, конечно. Ничто не знаю, что сказать. Не знаю, Приятно проходить интернет. конечно, конечно. Еще на драфте я уже чувствовал, что игра за нами. В общем, все ролики, друзья, мы посмотрели. В этом видео я был как Алек в Тюн Воробей на всем известном видеоролике в Нави. Вот, поэтому передаю слово Айрату и Ярику. В целом, по этим квалификациям, что, ну, даже вот по этому гранд-финалу, что в первой игре они отдали нам аппараты, и у нас получилось с ним хорошо задрафтить, также они отдали акции, и у нас были комфортные герои, в целом мы смогли выиграть. Но в последующих двух картах драфты были не совсем наши, чувствовалась какая-то неуверенность, ну, лично для меня, да и у ребят вроде как тоже, и мы не смогли сразу найти какой-то подходящий ключик к этому финалу. Ну, типа, по моему мнению, вообще у каждого финала своя мета, и мы не сразу ее поняли, но уже в 4-й и 5-й карте мы поняли, что нам нужно делать и в чем мы допускали ошибку на драфте. Собственно, не допустили уже предыдущих моментов и, собственно, вот к чему это все привело. Мне кажется, основное, что мы не выдумали велосипед на 4-й, 5-й карте, мы не пытались как-то помешать врагу драфтить, а просто свое набрали. Вот это основное Да, тоже было. верно, тоже верно. Я просто даже помню, как против Hellraisers мы играли, там пытались как-то украсть каких-то их героев, как-то не дать им их комфортных, а своих как-то не так хорошо задумались, что ли. Вот в том-то и дело, что когда ты пытаешься помешать оппоненту, ты немного свое портишь, а как выглядело по-хорошему, ну, нам нужно было свои стабильные хорошие герои играть от этого. В принципе, уровень, наверное, игры наш позволял победить даже равными пиками. Но Империя все равно красавчики. Да, бесспорно, на самом да. деле все команды отыграли хорошо. Ну, вот Empire Asher, наверное, 2-3 место заняли, хоть и проиграли. Эти команды хорошо. И драфтили, достойно, у них достойно были свои выступали. идеи, и уровень игры был довольно хороший. Вове Чапи тоже отдельный респект потом выражал. Я считаю, это заслуга вообще чуть ли не полностью на его плечах. Большое спасибо болельщикам, спасибо, что смотрите нас, болейте за нас и вообще. Болейте за Team Spirit. Yeah!
Что, Да, мага врывается, да, о, какая копье, мой, блин, ну там с матами, мат, о, какая, давай, души, сосать, на парашу. Арена пошла на 4 игроков БКБ, ебать! Лишрак заходит, катаклизм, всех убивают, хорошо! Найс, блядь, на парашу!